Злата, доброе утро. Доброе Спасибо, утро. Спасибо, что к нам пришла. Спасибо. Поздравляем с выходом нового Спасибо. клипа. Вот мы сейчас посмотрели даже маленький кусочек, да? Все разбрасываются чем-то, как верховно ради, точно, практически. Но клип о другом, друзья. На странице Данку Марджи Фейсбук, у меня уже заявка, сразу после эфира. Очень красивое видео. Вот Злата мне эфир эфире сказала, что мама смотрит видео, говорит, звонит Злата, что же такая худенькая? Это ужас. Мама с первого дня выхода клипа говорит, у тебя остались одни ребра, ну что же ты? Ты, может быть, чем-то болеешь? Ну это же мама. Ну, понимаешь? мама, она так за меня переживает. Скажи, да. пожалуйста, я вот я читал, что ты этим клипом хочешь сказать, что нужно слышать друг друга, нужно находить компромиссы. Да. Эм, о о чем это видео? О чем песня? Это, это видео об отношениях людей. Это видео об отношениях не только мужчины и женщины, но и как вы дальше посмотрите, если пойдете по ссылочкам. Э, взрываются краски, много разноцветных картинок. Они символизируют то, что в мире есть много людей разных национальностей, вероисповеданий, мировоззрений. Но все равно все мы э, одно целое. Все мы люди, хотим любви, гармонии. И я призываю к единству. Я считаю вообще, что сейчас очень важно именно социальные посылки месседжи давать в общество. Ну, время такое, чтобы люди не забывали, чтобы не черствели они из-за всех событий. Вот о событиях, важное событие, которое вызвало ему резонанс, мы тоже показывали твое выступление в Верховной Раде, когда ты решила сложить свой мандат и уйти из политики по, по факту. Не жалеешься, что решила это сделать? Я не жалею, потому что я поняла, что я бесцельно трачу свое время, когда приходится биться над своим законопроектом полгода, и когда ты видишь, что рядом законопроекты буквально за неделю проводятся и голосуются. Почему так? Потому что лоббируются интересы каких-то политических групп, олигархов, бизнесменов и так далее, тендеров и культура она никому не нужна, не интересна, нету выгоды не видится в невыгоды. Ну, но я считаю, что выгода есть, это же имидж страны, культура, и намного легче управлять бескультурным народом. Все это знают, что всегда умным людям, те, которые понимают ситуацию в стране, им всегда пытались закрыть рот, чтобы они, так сказать. Это, это тоже правда. Да. Злата, мы сегодня говорили о зарплатах депутатских. Ты свою зарплату помнишь? Получилась? Да, я не помню точно сколько. Ну, это было около тысяч гривен, бывало и больше, в зависимости от посещения это Даже начисляется. Так? Да. То есть прям бонцы. Просто да. говорили о том, что собирается поднятие, И люди обсуждают, поможет ли это избежать коррупции, или те же 25, для некоторых депутатов, для них это все равно не деньги. Ты как думаешь? Коррупции совсем не зарплаты помогут избежать. Это это в голове, это в отношении. Угу. Во всем мире политики думают не только о себе, но и о народе своем. Доброе утро. Доброе утро. Златный эфир сказал, что в отделе кадров когда ты собрался сказали, что Злата не уходи, сейчас поднимут зарплату. Да, то есть у людей, у людей мотивация, если у человека мотивация идти работать только ради зарплаты, но для меня это печально. Идти работать ради улучшения страны это мотивация. Естественно, зарплата это, ну, как бы, это естественно, Неважно, которая да. тебе да, заплатят за труд. Но мотивация должна быть другая. Злата, главное, что ты поешь, продолжаешь, потому что мы готовы, готовы, смотреть тебя, слушать. Это, это, это невероятно приятно, нам правда очень нравится.